Здорово, Андрей. Подожди. Дунь чуть-чуть, вдруг пойдет огонь. На следующие спички. Дунь еще чуть-чуть. Дунь, все получится. Тихонечко только. Вот, еще. Я уже дойду, а то меня порвет. Бабушка наша идет. Гулять. Дуй. Прикольно. Хочу. Я не холод. Давай. Я вас испалила. Такое. Нам еще сказали 10 минут и все. Дунь, Андрюх. Пока нормально. Меня больше поворот интересует. Да. Вот, А можно забрать спичку? Нет. как же красиво. Ну, правда, бредово, да? Спасибо. Сейчас Поворот сейчас будет. Ой. Ура, получилось. Дуй. Не идет. Пошел. Интервью. Спасибо. Ой. Дуй. Еще. Хорошо, что дождь не идет. Ну. Все. Вот все. Дай пятюню. Он же горит. Сделали.